Сегодня верующие отмечают Крещенский сочельник. По традиции, в этот день нельзя ругаться, проявлять агрессию, завидовать и осуждать. Во всех муниципалитетах Коми готовят купели и места для окунания. Наша съемочная группа побывала в поселке Нижничев, что под Сыктывкаром. О праздничном настроении расскажет Анастасия Тюрнина. Заходите в гости. Палатка для крещенских купаний почти готова. Ее прихожане храма Рождества Христова ставят второй год. А в этом решили постелить даже дорожки. Внутри будет уютно и тепло. Мужчины и женщины смогут переодеваться в разных отделениях. Павел Яруков настоятелю Александру помогает не в первый раз. Говорит, делает это с огромным удовольствием и от чистого сердца. Вот решил принести на праздник елку. Предпраздничное настроение такое, очень интересно тут все делать. Сам Господь, видимо, помогает еще, все радостные, довольные. И вот мы здесь каждый год вот и помогаем. Купель в Нижнем Чове ставят уже по традиции в курье реки Вычегды. Глубина воды здесь примерно 3 метра, сама конструкция метр. Ее установили накануне. Сегодня же время проверить и Иордань. Морозы в эти дни не сильные, поэтому и купель затянула лишь тонким льдом. Помощники лихо рубят его топором. Еще раз глянут поздно вечером. А пока прорубь закрывают специальной крышкой, чтобы никто не нырнул раньше времени. Церковь разрешает омовение в полночь. Чай будем. Чаем угощать купающихся, кто немножко промерзнет. Будет конфетки, печенье. Вот, тоже за счет прихода. Вот, и поставим самовар с дымком. Можно будет свечечку поставить, помолиться, иконочка будет. То есть все будет проведено, таким образом, чтобы люди почувствовали свою причастность к тем дальним событиям, которые были в те времена, когда Господь принимал рабское крещение в реке Иордан. В крещение тоже уже по традиции за происходящим на льду, кроме спасателей, будут следить и помощники храма. Люди придут, надо будет и согреться, и просмотреть, проследить, чтобы было все в порядке, чтобы не было тут хулиганов, чтобы всякие люди есть, бывает и кто-то захочет согреться не так, как надо, и повеселиться. Все это надо организовать, немножко посмотреть, последить, чтобы было все благочинно и в порядке. Анатолий Купцов ждет не дождется ночи, когда можно будет окунуться в святую воду. Говорит, решился на омовение впервые уже в зрелом возрасте. Второй год пришел уже конкретно. Зашел, Господа попросил прощения, зашел. 3 раза окунулся и сам окунаюсь и про себя думаю, нырнул я или не нырнул в воду с головой. И вот такой интерес. И вот я всем говорю, не надо бояться. Если с Богом ничего не возьмет, ни простуда, ничего. Я говорю, я не закалялся ни 1 год. И я выходил и здоровый, и целый год бодрствовал. Все было прекрасно. Для тех, кто не решается окунуться в прорубь, есть и другие варианты омовения. Многие умываются священной водой прямо с Иордани. А кто не может подойти к реке, принимает водные процедуры прямо в ванной. Крещенскую воду можно набирать и в сочельник, и в сам день Богоявления. Анастасия Тюрнина, Дмитрий Ведерников, телеканал Юрган.